Я видел очень много ситуаций, не в рамках, ну, вторых этажей я тоже, кстати, видел, как один второй этаж упал. Ух, это интересно. Да, это достаточно такая трагическая ситуация, слава богу, все живы были. Заливали монолит, но залили без несъемной опалубки. То есть просто залили, сделали армирование достаточно частое, не частое, а редкое. И бетон. Бетон был очень достаточно, М200, по-моему, был бетон. Да. Естественно, деньги ушли куда-то, естественно, судебные издержки там. А помимо антресоли я видел, в принципе, как много объектов с металлоконструкций падало.